Здравствуйте, расскажу вам о приобретенной печке Фидель, производство Польша, полный чугун. Значит, о печке я могу сказать только положительные отзывы. Но сначала пару минусов скажу. Значит, через месяц эксплуатации отвалился потайной болтик, вот держащий вот эту. Он должен такой вот быть шестигранный, вот его головка. Представляете? Значит, закручивался вот на таком ключике. Этот ключик, наверное, период эксплуатации был со мной всегда. Почему? Потому что что-то там, какая-то раковинка я видел вот, в ручке. И постоянно этот болтик откручивался. Плотность прилегания должна быть такова, чтобы ручка вот не болталась. Если она у вас болтается, вот, вы просто не закроете, значит, печку, и не будет должного прилегания. Вчера этот болт у меня отвалился, мне пришлось такой замастырить что-то срочное, да, буду что-то подыскивать, а пока свяжусь с продающей компанией, чтобы поменяли по гарантии именно вот эту ручку. Мне кажется, не в болте, а вот в ней проблема. Значит, дальше. Стекло. Ну, стекло, все говорят, что стекло не пачкается только от сухих дров. Но здесь вот сейчас вот лежат сухие дрова. Вот сейчас вот еще подкину вот несколько дровишек вам на демонстрацию, чтобы было пламя. Вот идеально сухие. Вот она прям. Я не знаю, там в сарае провалявшееся несколько лет уже. Вот. Все равно стекло запачкается. Вот до такого состояния это где-то час. Вот. К концу топки оно будет практически черное. Это два минуса, которые меня постигли в этой печке. Но со стеклом все понятно. С ручкой, конечно, беда. Вот, но я думаю, это частного характера. Чисто случайно. Вот. Стекло мою элементарно. Первый раз мыл прямо не снимая, исчертыхался. Здесь была вся грязь какая-то невероятная. Вот снимается она вот вверх, открывается, снимается. Здесь вот чугунные шпильки. Вот, уходим куда-нибудь там к сараю или где там вы моете. Вот, моющее средство, губка и вперед. Быстро-быстро моется. Попробуйте, как делаю я. Последние несколько раз я чистящее средство, когда вот отмыл стекло, не смываю водой, а оставляю его, просто протираю тряпкой. Вот, и значит, это ставлю. Что я заметил, да? В следующий раз, когда я начинаю мыть стекло, вот, то, что я вот не смыл, а вот это вот чистящее средство, пленка, она осталась как бы вот между контактами стекла и копоти. И практически моментально стирается, не касаясь, но к низу это не касается. Почему-то низ быстро коптится. Значит, поехали дальше. Что она умеет и какая она. Ну, она, во-первых, красивая. Она очень красивая. У нас была сложность выбора, так как в этом гостевом домике вот такое вот окно у нас вот сделано. Там вот Туя наша красавица. Вот. Супруга очень не хотела, чтобы что-либо менять в интерьере или же там, с окном, значит, и подбирали печку, чтобы она была эффективная, чугунная, значит, но низкая. Вот она как раз у нас подошла. Скажу честно, прежде чем мы купить, мы здесь вот замастырили такую коробку типа макета, двигали, ставили, ну, в общем-то, убедились, что она нам пойдет, не прогадали. Значит, вы сейчас можете спросить, что это такое за щит такой, да, печка невероятно жаркая, особенно эта труба, вот печь, вот, мы на ней варили, уже и попробовали сварить свеклу, согласитесь, на даче варить на электричестве или на газовом баллоне свеклу, это расточительно, здесь она у нас прекрасно сварилась, пока мы там занимались садом, вот, значит, также мы варили на ней картошку, ну, чисто, так сказать, пошли по системе экономии. Вот. Типа мы должны экономные быть к ресурсам, и здесь так. Вот. Поэтому, если вы будете, да, вот этот блин, да, вот, по совету мастера, я вам рекомендую сразу посадить на герметик, вот, и осадить. И пусть он у вас вообще не снимается. Во-первых, как он мне объяснил, а так оно и есть, да, вот, вы случайно его не сдвинете, и у вас не будет дыма, да, вот. И будьте уверены, вот вся вот эта вот плита, которая перед вами, да, она вот именно плита. Хоть на край ставьте, там все равно будет горячо. Сейчас, извините, вот я попробую вот так сделать. Вот.
жарьте, варьте. Вот печку я только час назад затопил. Дальше, значит, красивые. Вот ножки такие прикрутите, они на болтах. Ножки крепкие. Мастер, когда это, значит, я вот всю печку собрал и поставил сам. Я пригласил воздуховод. Вот, значит, пригласил только вот на проход через кровлю. Здесь я не знаю, как. Знаю, но, честно говоря, все-таки лучше отдать профессионалу. Вот, поэтому договорились на маленькую цену. Вот, он мне провел через крышу, все там сделал. Ну и потом после обеда любезно мне еще согласился за бесплатно помочь растяжку сделать. Как выглядит труба, я вам покажу. Эта печка обеспечила мне что? За счет того, что она в длину, да, плюс ко всему вы можете очень длинные бревна засовывать. Не 3 стандартные, там 33-35, а как они заявляют 54, не верьте. У вас залезет в лучшем случае 48. Вот это вот бревно, которое торцом перед вами, оно как раз очень длинное. Вот там вот стенка, не знаю, сейчас не видно уже. Ну вот смотрите, я вот только перед вами бросил, да. Вот, это просто все горит. Вот можно даже уже заслоночку чуть-чуть призакрыть. Вот. Значит, на чем я остановился? Да, бревна длинные. За счет того, что она в длину, вот, нам позволило и... Сейчас, еще раз. Печка в длину. Длинные поленья можете туда закладывать. Это, во-первых, и красиво, вот, и продуктивно. Производитель заявляет, что длина воздуховода, высота, должна быть около 5 метров, не менее. Значит, меня это очень сильно расстраивало. Как сказал, потом я вам крышу покажу с стороны улицы. Это просто бы изуродовало дом, да. Значит, в магазине мы посчитали, там у них на компьютере, сделали следующее. Эту печку вывели на более широкий воздуховод. Вот, диаметром. Вот, есть такие специальные гильзы. Вот эту гильзу я осадил, вот, обрезал ее болгаркой, сколько мне надо. Вот, и практически она вот не видна. Вот, получилось вот так. Это обеспечило мне всего 3,5 метра. Вот отсюда, начиная и до самого козырька, 3,5 метра. Вот, это просто чудо. Вот. Мастер сказал, за счет того, что она в длину, печка, да, тяга вам это обеспечила, ну, сократить трубу порядка 50-80 сантиметров. Огромное спасибо ребятам, что рассчитали, вот, и сделали. Значит, такую защиту пришлось сделать, значит, к окну. Печка невероятно жаркая, и мы уже боялись за стекло, за рам при первой же топке. Вот, боялись за рамы, за подоконник, вот, за стекло и прочее. Значит, от ремонта у меня осталась такая вот керамическая плита. Если у кого нет, то, если бы не было, я бы использовал бы лист минерита. Но этого мало, да, потому что и то накаляется все равно. Вот, я, значит, вот по советам ребят вот сделал вот такую на герметик, посадил, наверное, уже даже можно снять вот эти вот элементы. Потому что уже высохло, да, уже нормально держится. Вот лист вот этот. Теперь, значит, у меня вот здесь вот прохладно. Ну, как прохладно, тепло, но не так жарко. А то вот здесь вот у меня вот раскладочка пластиковая. Я уже боялся, что все это поплывет. Значит, стеночки, вот, значит, как я сказал, она очень красивая. У нас этого не видно, да? Ну, вот сейчас попробую фонарем. Ну, вот, как видите, да, вот такие вот орнамент, вот не пожалели, значит, не просто гладкая, а такая вот такая красивая губа. Вот. Теперь здесь более-менее чисто. Предыдущая стенка, печка, просто здесь был такой вот кошмар. Там тоже вот так же вот сделано красиво. Ну, задняя стенка, предполагаю, что просто простая. Значит, печка обеспечит вам... А, вот он нашелся. Вот он и болтик, который вот отвалился, да. Надо ее будет показать продавцам. На чем я остановился? Значит, стеночки тоже красивые, там внутренние сделаны, так вот типа а-ля кирпичик. Когда будет пламя, увидите, это очень красиво. Так, заслонки, вот нижняя заслонка, она такая туповатая, как бы сказать, вот, ну, вы будете регулировать по так сказать, как сказать, у нее нет стабильности. Все зависит от того, что какой у вас там, как заполнен зольник, да, а воздух идет через зольник. Вот, значит, и это, ну,
проблем у меня не возникало, но вот такого, чтобы, знаете, как вот поставь на 5, поставь на 10. Нет, такого здесь у вас не получится. Значит, ну, верхний, естественно, это вы будете ставить. И вот вторичные, вот, и на обдув стекла я им практически не пользовался. Вот как один раз сделал, так поэкспериментировал, поставил в крайне правое положение, которое говорит про обдув стекла, чтобы оно не пачкалось, и так оно и стоит. Ну, как я сказал, стекло быстро пачкается. Огромная фишка вот это вот волшебство. Вот эту ручку мы берем, вот ее даже можно и голой рукой взять, и двигаем, и смотрите, бац, и пошел огонь. Сразу прям там кусочек такой вот блина. Сейчас. Освобождается от золы, и пошла тяга. Не надо лишний раз эту крышку открывать и прочее. Особенно это хорошо, когда экономный режим, когда у вас все закрыто, вот, и вы открываете крышку и забываете приоткрыть трубу, и у вас сюда идет дым. У меня такое было, забывал. Вот, это вот, что говорится вот об этой печке. Длинная, мощная. На вопрос, почему они пользуются популярностью, это мастера и это продавцы сказали, он говорит, всех пугает ее малый размер. И нас сначала тоже пугало, но вот сказать по честности, да, она очень жаркая, ну просто не, значит, стоит, значит, на ночь, да, или когда-либо, сейчас это снял для демонстрации, обычно здесь у меня стоит вот такой вот бак, знаете, такие вот бабушки, у них белье раньше кипятили, заполняя его водой, вот, и, значит, вот он греется. К утру у меня, значит, печка уже стлела, теплая, бак с водой горячий, что отдает еще дополнительное тепло. Но это уж кому как понравится. Пойдемте, я вам сейчас покажу, поставлю на паузу и покажу вам воздуховод. Надеюсь, поможет. Итак, воздуховод, вот такой вот хорошенький. Ах ты, дождь пошел. Вот такой вот дымочек. Залезал, проверял, еле-еле теплый. Правда, наши любимые туи пришлось некоторыми веточками пожертвовать. Вот. Предыдущая труба шла вот отсюда. И вот так, вот так, вот так, вот так. И вот таким вот уродливым костылем. Теперь вот так вот стало культурно. Трубу поставил на растяжечку. Матвей мне помог. Все загерметизировали, на герметик, все культурненько. Вот. И вот так вот получилось. Чему несказанно это рад. Печка Фидель оказалась на удивление продуктивной, вот, приятной на глазу. Разжигается теперь просто. Я пришел, газету, бумагу, какой-нибудь старый проспект, куски, щепки, бревна и вперед. Все, забыл про печку, тепло идет в дом. Вот. Советую. Если будут вопросы, задавайте.